этому прекрасному русскому языку. 1:44. За 5 минут. Это девушка и ваш верный слуга Абрам Калиостро. Мы это видео покажем нашим с тобой будущим детям. Да, на память, как говорится. Мы им покажем, скажем, Что ты сказал? Наш, ну, в смысле, separate. нашим будущим совместным детям. Окей, let it Ты be. этого не видишь? Нет, я этого не вижу. Открой сердце. Сердце все видит. Ты меня Опа. научила. Open your heart. Так, Чувствуешь? что будем записывать? Нас с тобой. Надо же какой-то концепт Концепт. донести, не знаю, какую-то идею. Идея одна. Любовь. Пусть- Peace, love. Что там еще? Мир, дружба, жвачка. Как говорит твой и мой близкий друг. Идем обратно? Пойдем. Говорит, сердце подвластно разуму. Сейчас, я так фотографию. Как там было? Сердце подвластно разуму. Все. Я забыл. Вот эту фразу, ох, ее тяжело выучить. Ладно, Какую? скажи, пожалуйста, ну, про сердце, которое подвластно разуму. Сердце подвластно разуму. Разум подвластен чувствам. Чувства подвластны сердцу. Слушай, мне кажется, что Я сердце что-то иногда запутал. совершенно не подвластно разуму. Это Вот как прям кажется, вообще. перекрестись. Или мозг. Перекрестись. Сердце не всегда подвластно Сегодня разуму. должна креститься. Тебе же показалось, ты говоришь. Есть такая поверье. А, да, если Расскажется, кажется, надо крестись. креститься. Ну а то. Потому что мне давно уже мало чего кажется. Сердце всегда может быть и должно быть подвластно разуму. Иначе оно будет, как у вас там в деревне говорят, любовь зла, полюбишь и козла. Не, Деревья. в Воронежском вашем уезде. Солнце, так ты мне скажи, видишь ли, Спасибо. ну у меня Майамский уезд, что думаешь? То же самое. В городе Н. Те же только в профиль. Слушай, Катенька, скажи, пожалуйста, вопрос такой, для нашего потомства. Этот вопрос очень долго выстраивался, пока я его таким не создал. Все 5 секунд, пока ты меня видел, как я по пляжу иду. Я обалдел. Меня аж дар речи отнял. Посмотрите на это создание. Это ж невозможно смотреть. Ужас. Я красивый. Видишь ли ты меня тем первым мужчиной, который будет достоин твоего открывшегося сердца? Ну, конечно, каблуки одеть, чтобы как-то было. Можем поменяться. Я не Я хотел. просто на горочке. Ты Всё, Смотри. пошла. и мой тапок. Ой, так. Отлично. Спасибо. Так еще красивее. Это не зря так было сейчас. Ветер, ветер, ты могу. Ты гоняешь стаи туч. Какая красивая женщина. Екатерина. Я аж забыл, что я хотел сказать. Так ты видишь меня? Прости, прости. Такой какой-то каверный, бестактный вопрос, я думаю. Да, сказала одна 3 дня назад, говорит, что за бестактность. Но на самом деле, если ты почувствуешь, что это наиболее Да. тактичный из всех Ну, так вопросов, ты ко всем с этой проверкой проходишь, получается, если кто-то еще 20-25 в день в среднем. Так. Но я же иду Ну, я навстречу. не вижу. Кого не вижу? Знаешь, есть тебя не вижу. Меня не видишь? Кем ты там сказал? Мужчиной, который Первым откроет в твоей жизни. откроет, У тебя такого не было в жизни. сердце. Надо Я внимательно. бы поспорила, О, наверное. смотрите, мы эту лексему тоже слышим. Я бы готова поспорить. Я готова возразить. Подожди. Перебьем меня. Извини. Правильно. Придавим мужика. У тебя Мы его Мы это будем любим. давить. Мы его будем продавливать. А потом скажем, что с этим мужиком, он продавленный. а И потом я его любить уже задавленного не могу. Не, я сейчас закончу, а потом ты Давай, скажешь. давай. Милая, любимая, Так. меня вы не любили. так. Вот. Если ты будешь мужика давить, ты его продавишь. Либо он убежит, 100%. и ты не сможешь в конце концов, либо останешься Значит, это Либо- был не мой мужик. Если мне удалось его продавить. еще раз. Это неверное мышление, которое не соответствует Почему? Вселенной. Вселенная? Все мужчины
твои. Так я же часть вселенной. Ты Как я могу не перебиваешь. соответствовать? Ты можешь сейчас постараться, вместо того, чтобы мне свои идеи, которые оставят нас при наших, тебя, не хочу говорить, женщину без детей, а мужика, который дальше пойдет по пляжу и будет идти навстречу той, которая его не перебьет. Так. Вот. Поэтому давай с тобой поделимся улыбкой. Я что-то пойму, поскольку в конце концов ты здесь вселенная, ты женщина, ты жизнь даешь. А я лишь кабель, сперматозоид. Плохо. А вот это утверждение ты считаешь, что соответствует вселенной? Ты знаешь, если говорить на Мужик уровне, не как доктор доктору, на уровне клеток, вы яйцеклетки, а мы сперматозоиды. Причем это можно проследить у собак, у ящериц. Слушай, а мы можем поговорить о чем-нибудь хорошем? О, Прекрасно. тут тоже есть стандартный уход от темы. Больно. Не, я просто иду И по это пляжу, никого будет не трогаю, отрицать. Я... понимаешь? О, кто тебя трогает, милая? Я держу такую дистанцию, потому что... И тут момент начинается, когда, видишь, женщина не может продавить. И бежит. Что ты бежишь? Ты ж смелая. Да, это Ты говоришь, что, все, давай, не убегай от темы. рассказываю. Будь смел, ты Екатерина Великая из Воронежа. Вообще. Тихоша. Контора. Я подучил русский, как Что ты... такое тихоша? Тихоша, это у нас так говорят в нашем А, моем... ша, типа шаша? Тихо, да, А тихо. дальше Тихоша, это из кинематографического произведения, называется «Однажды в Одессе». Там Миша Японец, Тихоша, говорил все время. Шикарный вид. япончик. Япончик. Шикарный вид. Картина маслом. Это уже из другого произведения. Так. Мила, ну понятно, что я пока не дотягиваю. Ты идешь чуть впереди меня. Мы это не будем заметить. О. Это энергия. Ты ею не контролируешь. Ну, Ты же конечно. видел- Подожди, ты же видел, как я шла. Я шла быстро, правильно? Ты должна подстроиться под мужчину. Если хочешь его любить. За мужем, а не перед мужем. Чтобы Так, если я не подстраиваюсь. не постараешься, будешь либо одна, либо с дебилом. Ну, монастырь. Одна, конечно. Это монастырь. Причем он может быть Вот, реальным, как монастырь, 200-300 лет назад, а может быть эмоционально духовным. Женщина, ты сейчас вот в монастыре, духовно. А у тебя есть любовник, достойный или хотя бы недостойный. Учи женщин хотя бы, кого позвать? Сейчас? Ну, в данное время. Вот она впереди, поперед батько. Сейчас? Поперед батько, а мы замедлим шаг. Замедлим шаг. Отстанешь. Смотри, а какая красивая. Вернись, милая. Тут правда. Смотри, отстанешь. Хорошая. Хорошая. Ах, какая девушка. Ах, какая женщина. А мы догоним. Милая, если я начну бежать, ты меня не догонишь. Я тебя обгоню, если побегу, а ты выключи. У меня медитация. Помогу тебе, держи. Не спорь с мужиком, я твой друг. А фригиду ну включать это как по 20 раз в день. Ты лучше, я тебя познакомлю, покатаемся на доске. Фригиду нам давно известно. У меня медитация. Медитация пошла. Что за пафос? Идем познакомлюсь с другом, покатаемся на доске. Запиши мой телефон. Слушай, я каталась недавно. Кого позвать? Кто говорит? Недавно каталась. Ну еще не Я устала, я вчера танцевала. Не хочу. Ну, ты Я фестива- полночи ты танцевала, я фестивалила. устала. Сколько лет? Не фестивалила. я Будешь отрицать. танцевала. Сколько лет? Тебе сколько лет? Хороший возраст. Тебе зачем? Мне не зачем. Это твой возраст. Тебе зачем? Ну, потому что страх возраста, страх старения. Я чувствую тоже в медицине. Понимаешь, как работает твоя физиология? Так вот, есть 6 главных страхов. Ты сейчас один из них выразила. Страх старения. У женщины 2 смерти. Женская, самки и потом человеческая. Женщина боится климакса. Жуткого, фригидно-ригидного, менопаузного. По поводу климакса, у меня есть товарищ. Отлично. Не знаю, как это. Товарищ Смотри, мужского рода. терпит Кстати, товарищ меня. женского рода. Терпит меня. Молодец. И она сказала, не, ну как это, она сказала, что после того, как
как раз таки остановился цикл, она нормально жить начала. Но это ментально. Ментально может. Потому что да. у нее там уже бесплодие. И это нормально, это природа. И это нужно. Она одна такая женщина, она ни с кем. Нормально, она ни с кем. Нормально в гробу. Норма. А жизнь она... Так спокойно всем только Там покойник, правильно. Покойник Как спокойный в гробу. Как может быть спокойно? А когда жизнь, она яркая, она разная, она может быть монотонной. Да, качели. Да. Но не качели какие-то беспредельные, а мудрые качели. В юном месяце апреля. Мудрость, она с Прыщички на шее очень красивые. Да, это от всех. Это от нехватки любовников. Это от всех. Есть любовник? Спасибо. Любовник есть? И зачем об этом? Ну скажи, Я детям... тебя не знаю. Я не Солнышко, еще раз, видишь, я тебя не знаю, поэтому твои бывшие мужики, вот учим женщин, узнай, задай мне вопрос один из острых, скажи, что ты там тудою рулишь, женат был, до сих пор, может, женат, я тебя познакомлю, дам телефон моей бывшей, проверь, потому что многие мужики хотят, большинство, 99, видишь, попочку красивую, ой, какая попочка, мы такую поставим, и потом, ой, нет, нам такое не надо. Если это будет так завуалировано, это качельно. Узнаю мужика, чем он дышит. Изменял ли он своей жене? Очень хороший вопрос. Женщины его никогда не задают. Я задаю. Знаешь, когда женщина задает, когда им мужчина интересен. Кого позвать еще раз? Тогда Слушай, ты бездетна. У тебя нет детей. Кого ты учишь? Девочка милая, у меня 4 детей. Из них старше недалеко от тебя по возрасту. И ты учишь. Папу учишь. Скажу, у меня папы не было, дочь поэтому... показать? А у тебя дочь есть? Ты ее не любишь. У тебя энергии матери очень мало. Это такая борза. Не любишь дочь, ты не можешь, у тебя мужика нет. Как ты можешь дочь любить? Женщина без мужика никого не любит. Слушай, ну такие слова можно и Поспорим. Женская... ебало срулить. Давай, бей, ударь. Не ударь, мне хотел сказать, я утоплю тебя. Полицию, ударь, ты же сказала, ударь. Вот, ударь пощечину. На камере хотя бы что-то будет, какую-то эмоцию да, дай. да, Дай, да. ну дай. Они подумают, Я что... тебе просто говорю, что вот такие слова можно Я же... сделать табло. Солнышко, ты дай в табло, бля. Это абсолютно... Дай в табло, ты уже грозишься мне тут расправой. Меня моя баба в тюрьму сажала. Мне в твою Правильно, табло... правильно. Правильно, что я ее пиздил. Но мало и неправильно. А бы ремнем по жопе. Записывать телефон друзьями будем. Нет. Буду трогать. Не Дай. трогай. Буду. Да не трогай. Да на буду ухо. трогать. Я хочу на тебя посмотреть. Я хочу на тебя посмотреть в гневе. Ух, какая. Ух. И попа, ну провисает чуть-чуть. Но хорошая, хорошая. Но обвисла уже. О, на такой жениться. Ух. Жутко. Дальше идем. Хорошая сцена была. Ух. Аж меня красиво. Прыщики на шее. Бур. На канале.